Я никогда не знал, что я скажу это вслух. Я не верю, что этот день настанет. Але Фонсека ну, Это лучшее приобретение Динамо за последний там год, полтора или два. Я, я турец. Турец. еще одним вице-президентом. <свят> Динамо. Какой-то завзятый БДСМ на одной половине поля. Обослим. Русин, вербич. Всем салют. Сегодня, звичайно ж, будем говорить про матч Динамо-Шахтар. Сподіваюсь, будемо робити це веселіше і цікавіше, ніж сама гра. Пройдемось по інших матчах туру, будемо відповідати, звісно, на ваші запитання, але більше ніж зазвичай. Тому я, як завжди, прошу вас не вимикати, дивитися до кінця, підписуватись і ставити лайки. Кстати, про підписки, ми торжественно пересекли відмітку в 25 тисяч підписчиків і 2,5 мільйона сумарних просмотрів. І по цьому прекрасному поводу предлагаем в следующем відео зробити спецвипуск, основанный на... в ваших вопросах. Пожалуйста, пишите по одному вопросу в каждом комментарии. Мы ответим на все. УПЛ, сборная, наш проект, личная жизнь. И, кстати, если у вас есть классные креативные идеи для апгрейда нашей программы, you're welcome, guys. Ну и про ставочки. Как вы знаете, мы ставили на ничью в этом матче. Ставочка зашла с коэффициентом 3.44 на хвилиночку. Але цього разу буде трішки простіша ставка. Пропоную поставити на матч Львів Динамо суха перемога Динамо за 1,78. Львів, Мау. звичайно, така команда, що може сюрприз будь-який вичудити. Львов може все. Будемо вважати, що цього разу обійдеться. Тисячу гривень є. Цю ставочку ми зробили на сайті FunSport І як завжди, раджу вам, якщо ви граєте, робити це саме на сайті нашого партнера. Ну що, давайте почнемо з матчу Динамо Шахтар. Величезне розчарування, печалька-печалька. Це був один з найгірших е, класичних, який я бачив. Е, якби не цей пенальті в кінці матчу, взагалі mm -hmm. б, напевно, найнудніший був би матч з того, що Ну, на моїй пам'яті, принаймні. Тому що е, Динамо ну, мало вигравати цей матч. так? Очікувалася якась е, реально рубка, а вийшло, да. що ну, як завжди, тіпа, Шахтар не хоче грати, тому що його в принципі влаштовує. А Динамо хоче, але не може, нічого не виходить. Шахтар, мені здається, в цьому матчі я ще так не дивився статистику, але ну, таке враження, що команда поставила антирекорд по кількості передач назад. Тупо ганяли туди-сюди м'яч, тримали з першої хвилини, тягнули час, таке враження. Динамо примудрилось жодного удару в площину не завдати. Ну, акция это назвать, Экшен расчарования. Слушай, ну. надо просто признать, что, может быть, Александр Хацкевич не лучший тренер в истории Динамо, но, возможно, это лучший тренер в новейшей эпохе по матчам против Шахтера. Потому что система игры, которую Хацкевич выстроил против Шахтера Фонсеки, работает практически всегда. Я никогда не знал, что я скажу это вслух. Я не верил, что этот день настанет, но сегодня я это говорю. Шахтер на данный момент в плане глубины э, скамейки, состава и вариантов какой-то ротации во время игры, это как сельский ставок. Это вот такой вот там глубина, не знаю, 15 сантиметров. Они ничего сделать не могут. Э, Динамо реально пыталась что-то изменить по ходу матча. Другое дело, что просто класса игроков не хватило, чтобы добиться результата. Ну, ты кажешь, Хач... Хацкевич выбудил какую-то там Шахтар не может. Хацкевич требовал выбудить игру, чтобы перемогти в этом матче, а не просто это Шахтар. Да, но ты понимаешь, здесь мы уже приходим просто к тому, что атакующая игра Динамо, вот, она э, сейчас очень прямолинейна и однообразна. Вот игра была построена на, на том, что два фланговых э, игрока будут грузить э, максимально, причем в штрафную, а там грузить не на кого. Потому что Вербичу нужен какой-то особый момент для того, чтобы он его реализовал. Это не тот игрок, который заточен... Вот если бы сегодня играл Филипп Будковский в «Динамо», я думаю, «Динамо» могло бы победить. Ну это бред просто, это бред. Но давайте по порядку, по складам пройдемо, mm -hmm. потому что цикавые были изменения. «Динамо» выставило, Хацкевич выставил со старту ДПН. Людина, в принципі, зіграла ну, досить активно. Непомітно, що він півроку взагалі в офіційних матчах не грав. Ну, але загалом ну, було ж помітно, що ну, не, ну, не можна так кидати одразу в бій такого гравця. Ну, йому не вистачало розуміння з партнерами. У нього брак якийсь був, він десь там щось. Падавшись, ну, не раз... Миколенко уже там шестому ему показывал, куда ты чтобы вини ему видал передачу. Знаешь, я после матча пообщался с двумя специалистами. Успел один тренер, скажем так, второй не тренер, но тот человек футбольный. Вот один мне сказал: Я не хочу делать выводы, мне надо посмотреть еще ДПН. -у". Второй мне человек сказал: это лучшее приобретение Динамо за последний там, год, полтора или два. Вот по одной игре. Но ты знаешь, в целом по динамике, по пониманию игры, по принятию решений. Абсолютно качественная игра и вся острота на самом деле исходила, ну я уже говорил об этом, с этих фланговых прострелов, 70% из которых пришлось на долю ДПН. А ты разумеешь, почему не Сид Клей? мені здається, що Хаскевич вже тролить просто Краснікова. Ну ну це якесь знищання відправити двох гравців е ну, нафік з команди і третього бразильця не ставити, виставляти гравця, який півроку не грав. Ну давай серйозно. Ну ми ж з тобою не віримо, що перед передрішаючим матчем з Шахтером Хацкевич думає о тому, як затролить Краснікова. Ні, я я думаю, находит, що він просто не хоче Сітклея і все. От от вперто, якось от він. Я думаю, при... що, во-первых, для того щоб такі матчі вигравати. Нужна где-то соперника От чому б і не здесь. Во-вторых, Сітклей вже. Ну, как бы це пробулся. занадто ризиковано. Це занадто ризиковано. Так, а... Хацкевич був в ситуації, в якій не можна було ризикувати, розумієш? От якщо так, переходимо одразу на склад Шахтаря, Фонсека якраз був в ситуації, де можна було ризикувати зі складом щось когось дивувати, як ти кажеш, і так далі. Але фонсека очканув. Він всіх своїх новачків залишив на лапці. Вийшли опять ці. Но не Патрики мы. Ну так, если более подробно да, об игре Де то мы с тобой боялись двух моментов. Первое, то что он будет закрывать желобок Миколенко. Угу. Мне кажется, что Де понял свою роль, он играл в полуфланге, он позволял Миколенко делать забегание. Ну, нифига, ну я. В первом тайме... Ну, постоянно в метре один від одного играли, они перепасовывались так очень часто, не розумели, Смотри, кто в має первом тайме были моменты, когда Миколенко забегал, своевременно получал, во втором тайме просто там уже была ситуация, ты понимаешь какая, что Миколенко перевесил на карточке во втором тайме. И я думаю, что во втором тайме, конечно, Депена больше играл в этой зоне, где был Миколенко, и он был более острым. Второй аспект более важный. То, что Депена, это было видно на всех его хайлайтах еще 2015 года. Это абсолютно одноногий футболист. Это абсолютно очевидный просто такой одновариантный игрок, который по-любому перекладывает на левую, и там даже перекладывать не надо, и опять пытается сделать свой э, прострел на вес. Другое дело, что действительно видение поля и вот эта вот передача с левой, она у него на таком высоком уровне, что Хацкевич осознанно Отрізав просто этот варіант і сказав йому: от у тебе є одна хороша нога, от ми будемо використовувати її по максимуму. По першому тайму, ну нема що особливо обговорювати. Я, я, що взагалі можна говорити? Якщо найцікавіший момент першого тайму це нова зачіска Шапаренка, і опудало Мораєса на трибунах, які вивісили фанати, ну точніше, не а Резинову жінку в принципі, нова, е, да. футболці, значить, з написом, який означає, з португальської переводиться як шлюха. А найактивнішим на полі в складі обох команд, мені здається, був Хацкевич. який... Е, ну, Проділ Продіє бігової роботи. Да? Да, єдина людина, яка реально розуміла ціну матчу і віддалась найбільше. Я, такого, ну, я таким ну, Хацкевича ніколи не бачив. Це дуже круто, очень круте, він кричав, стояв постійно. на ну, что там подсказывал и так далее. але до команды, мне кажется, все-таки не дошло. Он не передал цей свой настрій до команды. Да, то есть он напоминал героя Мела Гибсона из фильма «Храброе сердце», который вышагивает вдоль войска и призывает поднять юбки, да? Я вижу целую армию моих соотечественников, решивших сразиться с тиранией. Добре, давай тайм. Тоді Те, как «Динамо» перебудовывалось... Mm -hmm. Циганков в роли десятки, это и Швилли справа. Как тебе этот вариант? Мне кажется, это какие то грех засовывать таких людей, как Циганков, Тайсон и так далее в центр, потому что, ну, ну, мамных них там простору, нет, где вот этот рыбочек хороший. Для чего это делалось, да? Помнишь, Далила отрезал Самсону волосы и он ослабел? Вот Шапаренко произошла такая ситуация. Я не знаю, кто это долила и в каком барбершопе она работает, но зачем был на поле Шапаренко? Чтобы был хотя бы один запасной вариант, кроме вот этих вот дятловских прострелов с флангов. Чтобы просто был человек, который, если что, может где-то там скреативить что-то на первом этаже. Шапаренко хоть раз что-то такое сделал, вот до замены. Ничего такого не было. Поэтому в центре нужен был игрок не для рывочка, а для того, чтобы было, вот это, была какая-то тонкость, какая-то передача вот эта тонкая. И, ну, вариантов не было. Нет, никаких вариантов не было. Только вот этот вариант с Цыганковым, он не сработал. Мне кажется, что Ничего там такого не было. Я не помню сейчас ни одного эпизода, чтобы Виктор что-то создал. По-любому, по инерции, атака шла через Депену. И ты знаешь, а что это да. Мы его отметим, потому что он играл смело. У него классный дриблинг. Он там на носовом платке исполнял полотерские номера. Ты знаешь, даже в отборе, хотя я слышал люди, которые знают его игру, мне очень долго рассказывали, что это игрок вообще не для игры назад. Но там тоже были неплохие моменты. Я хочу сказать, что сегодняшний матч показал, что по большому счету проблема сменщика для Цыганкова справа, она ее можно снимать, так стирать просто с доски э, тряпочкой. Ты говоришь, что не было інших вариантов. А Русен, который вышел только в конце матча и то через травму Вербача, ну угу. это, это вариант просто замены одного нападающего на другого более свежего. Вот и все. Да, можно было перейти на два форварда, можливо, знову ж трошки посадить на десятку, например. Ты понимаешь, но это уже глобальный риск. Мы, ты сейчас скажешь, что Хацкевич обязан был рисковать, надо конечно. было играть два форварда. Ну, це настолько потеря балансу просто між количеством атакуючих і бронітних футболістів. Ну, ти представляешь себе, що гірмість. О, Боже мій, ми втратимо баланс, і що найстрашніше, що станеться, ми програємо. Ми не заробимо ціле очко Шахтарем? Яка трагедія? Ну, блін. Про що ти у ну, ну, у них нету Навика uh, у них ця схема не на ну я не знаю. ну, ну це ну... да але сам факт, що Русин знову виходить десь там в жопі, матчу, це приговор, це все це ну йому літом треба йти. Як ти думаєш? Ну, я считаю, э что ну, как бы, в жастинке доказов было, что. Шо... Да, и, собственно говоря, приобретение ДП, да, это ну, отчасти говорит о том, что все-таки там видится скорее Вербич, а потом выздоровеет соль. Вот слухи по поводу ухода Русина, да, мы их уже заодно прокомментируем, поскольку много вопросов на эту тему. А а, слухи связывают Русина с бельгийским Генком, где уже играет Малиновский, называлась цена полтора миллиона. И ну, такая цена, прямо таки, скажем, чтобы уже просто... Э... Ну, это взагалі джерело этой информации был очень ненадежный сайт. Люди, читайте уважніше, кто повідомляє Это сайт, который выгадывает новости. Ну, мы на всякий случай, да, чтобы эту ситуацию просто уже снять, э, там, через определенные каналы мы связались со скаутинговой службой команды «Генг». И получили мы очень простое резюме. Э, буквально цитирую. В нашем клубе не знают, кто этот игрок. Точка. та бы мог подумать? Суперэч решения арбитра. Их было два, так, ну... Півтора, скажімо так, такі серйозні. Це пенальті в першому таймі, там, де Крепцово начебто попали м'яч в руку. Насправді ну, видно з повтору, що м'яч потрапив в, в... Там Груди. Ні, тіма для розговору. Да, я думаю, що не, нема смислу розбирати. Лучше про Лі ще раз поговорити. Вирішальний е момент матчу, який міг би бути, це пенальті, коли Фолив Бурда. Е там був фол, на твою думку. Яв? Думаю, что обидва решения арбитра правильнее. Тобто в первом тайме не было, в другому было. А, ответ: Я так вот, сейчас, вот, правой рукой через левое ухо почешусь. А, после матча ты обратил внимание, что тренеры очень сильно сакцентировали внимание на работе судей. Фонсека сказал великолепно, Хацкевич сказал, что это полная фигня. Просто э, арбитр не давал бороться. И когда Хацкевич спросил его, почему ты так судил, он сказал: они бы друг друга поубивали. Поэтому пошли вот эти вот желтые карточки. И если ты заметил, наверное, первое э, классичное за последние годы, когда не было драки стенка на стенку. То есть, знаешь, арбитр, в принципе, матч контролировал. О чем я говорю сейчас, что он пытался перестраховаться, следуя духу игры. Если он на 94-й минуте дал такой пенальти, то я абсолютно уверен, что Якби как бы он в глубині душі понімав, що надо ставить. Якщо підсумовувати, э, ця нічия ну фактично це да. чемпіонство Шахтаря. Сорі, вболівальники Динамо, але сім очок за сім матчів відіграти. Ну, неможливо буде, навіть якщо виграти ще один матч. Ну і Якби при налічі такого календаря і ніяких да, верхньої шестерки, будемо просто давайте посмотримо правді в глаза, от прямо зараз. Матчі з Маріуполем, ти маєш на увазі, так? Да? Наприклад. Числі. А, що робити Динамо? Так, можна два варіанти. Перше, це робити вигляд, що боротьба триває там віддаватись, боротись до останнього і так далі. В принципі, це правильно. Я тут без сарказму якогось особливого. А другий варіант це все-таки зрозуміти, що боротьба закінчена, і готуватися до наступного сезону, до кваліфікації Ліги Чемпіонів. Що це означає? Це означає експериментувати зі складом, знаходити якісь нові схеми, награвати, ще щось, тобто ну, вже в бойових умовах, готувати, щоб потім не було пізно. Я за другий варіант. Це рішення стратегічне. Президент має розуміти, перше, залишається ли цей тренер? Він визвиє тренера. и спросить его: Где динамо, где? где? Сейчас, тут, например, три списка игроков. Первый список кто уходит? Да, если это условно сейчас Гармаш или Сидорчук, то я хочу сказать, что этим людям надо давать сейчас играть, потому что их надо продать. И это тоже такая дилемма. Угу. Второй список это люди, на которых надо делать ставку в следующем сезоне. И если среди них есть условно там Цитайши или Де Пена, то тоже им нужно давать играть сейчас. И третий список – это люди, которых нужно купить. Или, по крайней мере, те позиции, которые нужно усиливать. Потому что межсезонье очень короткое. Поэтому готовь сани не то, что даже летом. Давай давай с тобой прикинем, что Хацкевич залишается. По-твоему, э, что требует Динамо? Как изменить склад? Я думаю, что нужен еще один нападающий. Потому что Вербич в качестве второго варианта – это не дело абсолютно. То есть... Ну, а и отпускать это на Конечно. Ну, естественно, да. Это зачем тешить иллюзиями молодого парня, который еще вон хлебос есть, условно говоря. Для меня хлебас это игрок выше классом, чем Русин и выше классом, чем Беседин. Ну, мы немножко, да, уже, уже абстрагировали. Четвертое его будет повернение в Динамо. Ну, я думаю, что его просто не будет. Вот. По защите. Ну, я думаю, что тоже мы прекрасно понимаем, что кадр при всем уважении, это игрок не для решения глобальных задач а в еврокубках и в матче с Шахтером это ну такая бомба замедленного действия и лучше делать ставку на молодого парня, о котором мы говорили Попов. в прошлый раз, да, Попова. Mm. Мне кажется, что нужно усиление на позициях фланговых защитников, потому что Миколенко, как по мне, все-таки возможно будет лучше даже в центре. И не идеальная позиция. Там есть некоторые нюансы. Вот. Что касается правого фланга, то там захали замены Да, выжженная земля. Там даже про Морозюка можно вспомнить сейчас. Так и а центр поля что работает? Центр поля тоже нужен минимум <свят> один <свят> футболист. уже <свят> там с понакупляло и все, треба. Не, ну в принципе Надо да, делать да, глобальную да, чистку да, просто. Да. Вот и все. Давайте по інших матчах. Дуже коротко, зоря ледь-ледь на останніх хвилинах обіграла Львів, але Олександрія теж обіграла Маріуполь і фактично ну, можна вже говорити, що вона гарантувала собі бронзу, тому що 12 очок відриву від зорі. І сім матчів це означає, що Олександрії, навіть якщо Зоря буде все вигравати, все, що залишиться, Олександрії достатньо в семи матчах набрати дев'ять очок. Самий драматичний матч тура, самий унікальний матч тура. Якщо б матч случився в будь-якому чемпіонаті западним, то його б показували по всім каналам і піарили б, і говорили, от, посмотрите, який у нас футбол, посмотрите, з якою страстю одна команда вона вірить, вона бореться. Ну, ты зря смеешься, но на самом деле стереотип в нашем футболе, понимаете, репутация такая у клубов и вообще у всего, что происходит, вот настолько все искусственно, да, что стоит одной команде уйти с 0-3, как сразу же в комментах, ну, там огромное количество мнений, что какой был характер этого матча. Я общался с игроками Дисны. Мы про матч Ворскла Дисна. Да, который не понял, в первом тайме был какой-то завзятый БДСМ на одной половине поля. Да. Ну да, Ворскла была не абсолютно в первом тайме. И тут такие Феникс. Да, для меня... Тому я тоже подумал, что что-то тут нечисто. Я всякой херни в жизни не смотрелся, но такого але я подизнывался у своих знакомых букмекеров, сказали, что подозрило, в принципе, ну руху по ставках не было, До матчу точно, сейчас матчу в принципе длится. Вот. Видишь, какое у нас разделение труда идет? Ты у знакомых букмекеров, а я у знакомых футболистов поинтересовался. И, ну, я не то чтобы там их прям к стенке ставил, но ребята из Дисней, причем я разговаривал с такими парнями, которые, если бы там даже ну, был намек, они бы даже переодеваться не стали. Они мне сказали очень с таким обурением, что ты типа вообще с ума сошел? У нас борьба за кубок престижа идет. Нам это вообще нафиг все не надо. О боже, и... борьба за кубок престижа. Да ну, у них стоит такая задача. Вот они сказали, что да, это наша вина. Мы реально ну, расслабили булки, да. Да, после первого тайма. И во втором пропустили первый гул, и что-то как-то все пошло не так, и потом уже не было сил вернуть колесо вспять. То есть, насильник стал жертвой. Во втором тайме. Этого матча. Ну і Карпати Чорноморець. Моя біда, моя печаль. Моя біда, моя печаль. У нас тебе дві різні біди, да. і дві разний печальник. Ні, <рес> ну, насправді Чорноморець мав вигравати цей матч, <рес> особливо по останніх хвилинах. Команда, яка було видно, хто на полі хоче виграти. Карпати таке враження ну, взагалі втратили мотивацію. Був абсолютно стоячий футбол, жодної швидкості, жодного бажання перемогти. С таким настроем я не сдвуюсь якщо Карпаты програют Олимпикую боротьбу за выживание и понятся mm -hmm. в зоне переходных матчей. Что касается Черноморца, и тут уже надо делать такой маленький мостик к матчу Олимпик Арсенал, поскольку мы говорим о трех командах, из которых, как мы понимаем, одна будет вылетать напрямую, ну, скорее всего. Mm -hmm. И с каждым вот матчем, и с каждым туром у меня в голове зреет это пастернаковская неотвратимый порядок действий, что, скорее всего, это будет Черноморец. Традиційно ваші запитання. Володимир Морощак і дуже багато хто з вас запитує, що буде тепер з Павелком і з українським футболом після перемоги Володимира Зеленського на президентських виборах. Ну, ми вже говорили про це з Ромою Бебухом, можете подивитися ось цей випуск. Трошки, якщо продовжити думку, що ми там, яку ми там розвивали, я думаю, що все-таки буде від суркісів спроба. Поборотися за владу, тому що це їх останній шанс, ну, якось по дебільному ним не користуватися. Я не думаю, що сам Зеленський буде ставити якихось там своїх людей чи, власне, Суркіса пропихувати. Йому взагалі він далекий від футболу, йому Кашовий зараз точно. <свят> ну, зараз точно не до цього. Але те, що Сурус скористаються цією ситуацією, зайдуть якось через Коломойську, Якщо в Коломойському буде це цікаво, звісно, можуть бути всякі сюрпризи, тим більше враховуючи, що на Павелку висять купа справ кримінальних. Якщо вони пустять хід ці справи, то буде це не так вже складно зробити. Якщо це станеться, от мене часто запитують: хто гірше. Суркіс чи Павелко? Якщо це станеться, я вже погано, тому що Павелко, звісно, жахливий функціонер. Але я вважаю, що Суркіси це ще гірше, це вже прям минуле-минуле. І команда його це команда таких радянських політруків, які вміють тільки сидіти в своїх кабінетах. ты свое кресло и служить своему господину, да, а не развивать или думать про какие-то реформы в футболе. Это все как пустые сосуды для хранения сплошного потока дерьма. Алексей Марченко интересуется, насколько реален переход коноплянки в Днепр-1. Я отвечу так. Он реален, но не сейчас. То есть я я думаю, что люди, работавшие в Днепре, и сам Женя понимают, что года через четыре это было бы реально красиво закончить в родном клубе, который дал тебе все, в принципе, еще в смутные времена олигархического украинского футбола. Поэтому, наверное, это будет. Но сейчас мы должны учитывать следующие факторы. Что первое, Коноплянка достался Шальке за реально большие бабки. Второе, он получает. Там, захочет ведь эти Естественно, бабки. потому что там ребята не пальцем деланные, которые каждые полгода проверяют, когда там истекает контракт у футболиста, и, за которого да. было заплачено. И не про, такие грошиные зарплаты. Да. Второй момент, что у него очень высокая зарплата, и когда человек привыкает к хорошему. 5 миллионов, 5 миллионов грязными. Ну, мы уже говорили об этом. Ну, где дадут такие деньги сейчас. Ну, навіть, ну, не в Непреде. да? ведь один миллион. Его... Ребята, это годовой бюджет примерно Днепраде. А ну, Шахтар так, и Динамо может вот такие варианты. Часто про це аж раньше говорил. Ну, мы сегодня говорили про конкуренцию в Динамо на левом фланге. В шахтере там, в принципе, тоже есть кому играть. Но давай подумаем: соотношение цена, возраст футболиста и качество. Ну, не знаю. Наступне питання, що означає цей дивний візит Яя Туре в академію Динамо, якщо ви бачили ці фотографії. За моїми джерелами, Яя Туре починає агентську діяльність. І таким чином він там через Солюка вийшов значить, на Динамо. От він приїхав, би, і, і добре дітям зробив такий промоушен себе. І одразу почав наводити якісь мости з Динамо. І оця інформація, що в Динамо на перегляді, якийсь нігерієць молодий, це кажуть вже його, начебто, клієнт ЄТОРЕ. Так що. Вот такие, может быть, интересные визи Вадим Шабли, в принципе, может спать спокойно. Я, я туре будет работать на импорт, а Вадим будет продолжать работать там на экспорт, может Да ли? если нужно. Да. Або ну, я, я я ту раз одним вице президентом <laughs> динама. И Дмитрия Селюка тоже. <laughs> да люблю. да да. А там вице президентів достаточно, вакансий. Сарказм. Сергей Вербицкий и, в общем, не только он интересуется перспективами Романа Санжара называется здесь Заря, Ворскла или Возвращение в Олимпик. Олимпик нет, конечно нет, потому что Роман Санжар хочет поработать в команде с задачами. So с... Inside, что да, что это ну это и мои мысли и в общем-то, mm. может быть из моего когда-то там журналистского общения с ним я понимаю, что так должно быть. На самом деле у Санжара очень хорошая репутация, он хороший мотиватор. Он очень неплохой тактик, он сейчас преподает, кстати, на курсах лицензирования. И вы знаете, Санжар это человек, который, наверное, делал то, что у нас бы даже футбольный менеджер не получилось бы. Каждые полгода он приезжал на базу и видел тупо 70% игроков, о которых он ничего не знал. И каждые полгода он лепил из вот этого набора футболистов нормальную боеспособную команду, которая реально играла в футбол. И это человек, который умеет выжимать максимум из э, тех игроков, э, ну, которых уже считают сбитыми летчиками. Что касается упомянутых в вопросе Сергея Зари и Ворсклы, то по нашей информации эти клубы интересовались Анжаром, но, скорее всего, его там не будет. По ходу сезона еще всплывала информация по поводу заинтересованности в романе со стороны Черноморца, Но вот по моим источникам, близким к руководству клуба. Это не так, и в Одессе Санжаром не интересуется. С другой стороны, очень большая вероятность, что уже этим летом Роман Санжар возобновит свою тренерскую деятельность в УПЛ, поскольку его фамилия фигурирует практически во всех шорт-листах всех клубов, где освобождается вакансия главного тренера. Я -мессия! Народ, на этом все, но судя по цифрам, нам кажется, что вы очень плохо посмотрели наш прошлый выпуск. А там много информации про интересующих всех Днепр-1. И наш прогноз и анализ по делу Жуниора Морайса, вердикт которого мы должны узнать в самые ближайшие дни. Так что, пожалуйста, возьмите свой божественный палец и тыцните им где-то вот примерно вот в этом районе, и будет вам счастье. Ну и, как всегда, запрошу вас подписываться, ставить ваши лайки. Побачимось!